Привет! С тобой Запанирум, комната смеха. И сегодня наш третий выпуск. В третьем выпуске мы увидим снова интересные и смешные для нас видео. Итак, первое видео. Так, молоденький, я тут смешного не пойдешь, а вот, да? Значит что?

Не нужна моя помощь. Я лечу. Да нет. А, это ты да? Этот супермен такой забавный и смешной. Ну а второе видео, как всегда, про няшных котиков. <с и лекдая> воздух не знаю как он дышит а я поняла он наверное бьется с призраком котячий файтинг не ребята ну вы посудите мне тоже неприятно когда ветер в лицо дует ну а сейчас уже время и мы переходим к третьему видео ну а это видео про настоящую украинскую бойню все было примерно так бомжи

бомжа Васю. И бомжу Вася пришлось, пришлось, отступить. Но как мы знаем, лучшая атака это защита. И так случилось, что бомж Вася нашел лопату. И бомж Вася начал атаковать бомжа Саню. И теперь бомж Саня отступил. 过来过来过

А, наверное, это отрывок из известной сказки Репка Тянет Дед Репку. Я тя, вытянуть а, не может. Позвал дед бабку, а бабка его послала. Позвал внучку, и внучка его послала. И все его послали. И жучка, и кошка, и мышка. И тут позвал дед бомжа Саню. Бомж Саня, как увидел эту репку, себе такую же захотел. И тут началась бойня за эту репку. Ну а от интересных сказок мы переходим к четвертому видео. Ну а это последнее четвертое видео про аварию. А нет, не про дискотеку-аварию, а про аварию на дороге. Под большой удар попал мужчина и его женщина. Так, легче. Смотри, что ли? Попробуй потереть, может Ехала машина, блестели ее шины. А тут, откуда ни возьмись, еще одна машина. Зашибись. Но видео ничего особенного. Только вот этот момент. Выскакивай, горим. скакивай, горим. Я тоже так могу. Лида, успокойся. Наверное, страшно в такой ситуации оказаться. Но у нас комната смеха, и нам пофиг на всякую грусть. И уже комната смеха закрывается, мне пора с вами прощаться. Но ненадолго, до следующей серии. Я вас люблю. Пока. А также, если тебе понравилось это видео, то подпишись на мой канал и поставь мне большой-большой палец вверх. Ну а если ты поставишь его вниз, то ты очень об этом пожалеешь. Да, и напиши комменты. И, как всегда, мой вопрос. А сегодня у меня Мишка вместо Мухтара. И сегодня именно Мишка задаст вам мой вопрос. Привет! И сегодня я за... Задам...